нет ничего проще, и нет ничего сложнее открывать для себя что-то новое. Двигаться вперед, когда впереди неизвестность. Когда я учился делать бэкфлип, я не один раз проходил этот путь. Путь, по которому тебя направляет твое желание. И чем сильнее желание, тем ты четче видишь свою цель. Звук мотора, мгновение перед стартом. Учащенный пульс, которого я не чувствую. Стремительный разгон, отрыв от кикера. Несколько секунд в свободном падении. Момент, где время одновременно и летит, и останавливается. Удар при приземлении. Это все, из чего состоит мой каждый прыжок. Это все, что вы можете увидеть. Но это далеко не все, через что я прошел и продолжаю проходить каждый раз. Тот случай, когда результат заставляет забывать обо всем. Результат, к которому идешь годами и не жалеешь ни о чем. Нет ничего проще и нет ничего сложнее.